весть повсюду пронеслась, утвердилось слово, наша эра началась с Рождества Христова. Веришь или нет в Христа, нет тебе различия, исчисляются года одного события. Царь царей оставил трон, к нам с небес спустился, и младенцем был рожден, в простоте открылся. Он родился, чтобы явить для людей спасение, чтобы грех и смерть пленить чудным воскресеньем. Места не было ему среди домов просторных, и родился он в хлеву среди овец покорных, в старых грубых пеленах, в облике столь жалком, стал на все он времена праздничным подарком. Он подарок Рождества, скромный, не блестящий, но для сердца твоего самый настоящий. У твоих лежит дверей тот подарок Божий. Ты прими его скорей, он тебе поможет. И в ответ на дар любви спасения, подари в ответ свое искреннее сердце. Ты подарок Рождества среди всей вселенной. Он для Господа Христа самый драгоценный. Дал Отец Небесный радость во мне. Мир пришел
грешные края. Он святой учитель, это знаю я. Он для всех сегодня открывает дверь. На призы Господни поспеши теперь. Вот и снова Рождество, сил небесных торжество. В этот день Христос пришел, чтоб спасти нас мир Отцу. Слава вечная Ему, побеждаем тьму. Поздравляем всей душой с этой радостью большой. Пусть дивный праздник Рождества уйдут из сердца все тревоги. Иисус пришел для нас в небес, чтобы приединить нас с Богом. Мы желаем Богу славы, не смогая никогда, святой Его с нами, не мучите Он велик. Не забудьте в Рождество Христа поздравить, в своем сердце лениво приют оставить. Не забудьте принести Ему дары и воспеть хвалебные сами. Принесите Ему лавру богомольную, поклонитесь до земли душой смиренной. Злату добрых дел к ногам сложите и любовь свою Иисусу покажите. Рождество чудесное, ясен список Божий, на Иисуса очи быть хочу похожим. Пусть обиды и потери улетают, как листва, пусть удача зайдет в дверь, святой праздник Рождества. Бог воплотился сущного суда, радуйтесь, люди, Божьего чуда. Царство имеет денег ребенок, спит на салоне, словно ягненок. Радуйся, взрослые дети, праздник лучший на планете. Рождество приходит в дом, чтобы счастье было в нем. Звон радостной песни, это день пьется-то. Все друг друга поздравляют, это праздник Рождества. Рождество – это дало Бога людям, и за Его вере хорит Бога Бога. Бога, как звезда.
сейчас простых и детей.